Всем привет! Сегодня мы поговорим о смене роликов на заднем переключателе, о том, как это сделать и когда это нужно будет сделать. У меня здесь новый задний переключатель, или относительно новый, снятый с велосипеда, который был переоборудован на электронную систему переключения в итоге. Но если у вас задний переключатель был в порядочном использовании, то, возможно, зубья на роликах подточились. Это также можно увидеть на звездах кассеты. Тогда и кассету нужно будет тоже менять. Но здесь вот эти зубья очень толстые и не похожи на вот эти острые зубы кинжалы. Кроме всего прочего, то, что у нас стало проблемой в велосипеде Камилы, это то, что переключатель, точнее этот самый ролик, и вроде как верхний, он стал скрипеть и издавать звуки. Очень даже неприятные. Велосипед оказался просто каким-то очень старым, поднятым только что из мусорки. И поэтому здесь нужно проверить, как крутятся ваши эти ролики. Если примерно вот такое вот поведение этого ролика, то с ним, скорее всего, все хорошо. Самое главное, что вы здесь не должны будете чувствовать какого-то сопротивления. То есть я здесь его не чувствую. И дальше, собственно, все очень даже просто и легко. Потому что здесь самое основное, что нужно будет. Теперь непосредственно к смене этих самых роликов. Чтобы сменить, нам понадобится, конечно же, инструмент. Это зачастую 3 мм Hex, в данном случае Hex Plus Vera я использую, и можете в отдельном видео посмотреть про этот инструмент. Но самое то, что тут интересное, это обратить внимание на надписи, и они будут различаться. Верхний ролик зачастую называется либо Upper, либо Guide, да, здесь либо G буква, вот здесь написано Guide Pulley, так, Shimano. И посмотрим с другой стороны, что написано то же самое. То есть здесь разницы в сторонах этих роликов не будет. То есть здесь что с одной, что с другой стороны они вставляются в лапку. Но в других роликах может быть написано с одной стороны. И тогда нужно будет обратить на это внимание и соответствующим образом монтировать. Снизу вот написано Tension, либо Lower. В данном случае вот Shimano Tension Pulley. Окей, мы начнем с верхнего, потому что он нам основную проблему устроил. И здесь обычным образом раскручивать нужно. Так, немножко усилие. Конечно же, обратите внимание на то, как что было здесь собрано. Так. Винтик аккуратно положим в сторону. Его впоследствии, перед тем как завернуть, можно будет либо смазать, либо локтайт использовать. Локтайт 243 синий, то есть, который не позволяет винтикам выкручиваться, но и не намертво их сажает. Далее у нас вот сам ролик. Пожалуйста, его поближе покажу. Таким вот образом он выглядит в 105 модели. В других моделях могут использоваться настоящие подшипники, как уже показывал в видео, с педалями. И они, конечно, закрыты и прослужат, скорее всего, дольше, потому что они не подвержены будут влиянию каких-то, вот как, я не знаю, слышно или нет, фоном шум, ливень у нас идет. Но, в общем и целом, здесь не стоит особо усердствовать и приобретать керамику, потому что в данном случае эта керамика вам особо ничего по ваттам тоже не даст. Если вся система хорошо смазана и защищена, то это в принципе уже отлично. Керамика тоже, конечно, хорошо, но по соотношению цены и того, что вы получаете, это полный нонсенс. Но вам на других каналах, особенно тех, которые используют Ceramic Speed, расскажут, может, что-нибудь другое.
Я тоже могу что-то другое рассказать. У меня керамика в стоке на Red стоит, и они никогда не скрипели, все было отлично. Также вот это верхний, как я уже сказал, здесь написано гайд пули. И здесь важно знать, что важно не перепутать нижний и верхний ролик, потому что в верхнем еще, возможно, небольшая игра специально для того, чтобы как раз цепь и игру цепи ловить, и чтобы вся система, собственно, нормально работала. Так, посмотрим с другой стороны, чем они, собственно, отличаются. Есть ли отличия? Ну да, есть отличия на самом деле, поэтому тоже запомню. По крайней мере, вот здесь какие-то ложбинки имеются. Так, а здесь их нет. Перед тем, как новый ролик вставить, просто протрете между лапья, скажем так. Здесь действительно в иных условиях очень сложно все это протереть. И вставите ролик новый. И если вы хотите не сменить, а смазать, то здесь особо смазывать, если честно, и нечего. То есть здесь вот у нас появляется вот такая вот штучка, одна из центра вынимается. Так. И все. Здесь больше ничего не смазывается. Да? То есть это в конечном итоге вот эта штука, которая крутится. И все. Здесь вот такая вот примитивная защита. Ну, не знаю, здесь могут разноситься, конечно же, вот эти элементы, узлы. И, возможно, за счет появляющейся овальности какие-то звуки потусторонние могут появиться. Но смазывать тут много чего и нечего.